Юле мы не доверяем. А Янукович? А Януковича мы уважаем. Ну, я бы проголосовал за Янукович. За Янукевича. За партию региона. Я буду голосовать за партию регионов. За Янукович. Я голосовал и буду голосовать. Партия регионов. А за, я не знаю. За регионы? Да. Ну, тоже за регионы. Иконович. Ну, давайте за его. Ой, мне один. Федорович. Федорович. Вы Федорович? Янукович? Конечно. А по Крыму за кого? Ой, это уже и за кого. Что же я не поняла? За кого бы вы могли проголосовать? Верховную раду. А, я хочу Регона а, партия. Партия Регона. За Крыму своих будем голосовать. За, за Крымских. Белаковича будем голосовать Янникович. Голос, если он нам добавит. За Януковича. А я азербайджанец, буду голосовать, я за Янникович. Вот за этого как вы. Юковіса. А Ю, Юшинка ну, на нам нужен. Побуду за Януковича. За Януковича. За Януковича. Янковича. Януковича. За Януковича. Я за Януковича. Якуновича. Тільки за вітра Януковича. Якунович. Януковича. Я тільки Януковича. За Януковича. За Януковича. Якуновича. Только за Якунович. Янковича. За этого, как его? Якубовича. За Якубовича. За Якубовича, наверх. наверное. Буду Якуновича голосовать. Якунович. А За Якуновича. За Яню за, за этого, Больча. За как его. Ой, за Яню Больча. За Спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо. Добрый день, молодые люди. Черноморка, программа, календарь. Скажите, пожалуйста, если бы выборы Верховной Раду Украины были уже в это воскресенье, за кого бы вы проголосовали? Еще не знаю. Верховную Раду Украины. За Якунович. За Якуновича? Якунович. За Якуновича. Якунович. В тот раз голосовал, все время не И, прошел. Спасибо. Вот этот раз. Это человек Мартия стабильный. Да. Этот человек стабильный. Он тот раз... В тот раз... Не, ну, правильно, изменения не были, получилось. когда он был премьер-министром. В лучшую сторону. Да.